Ситуация в Мариуполе выйдет из-под контроля. Если не доходит Амброскина, если не доходит местной власти, что фальсификации в 2004 году мы проходили, это вытекло в то, что потом мы их бьем и жжем, если они не поняли, что народу служат собаки, а не Ахметовым, то тогда простите. Я говорю для тех, которые сейчас ушли отсюда, освободили код. Если вы приведете к тому, я обращаюсь к тем, вы понимаете кому. Да, да. Что в Мариуполе начнется Майдан, то потеряют погоны, понятно. Вы отвечать будете перед нами. Вы отвечать будете перед своими матерями. Я прав. Да. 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 Вот здесь, здесь Майдан. начинается Майдан. Вот теперь здесь настоящий в душе Диев. каждый. Вот борьба за Мариуполь это показательно во всей Украине. Они от безнаказанности бюллетени напечатали в своих помещениях, их спрятали, поиграют в коробочку, кролики откуда появляются. Вот это мы теперь знаем. Это чтобы не было подвоза, чтобы не морочить голову с экипажами. Они сделали все тупо и чисто. Вот где печатают, нарушая закон. И кто охраняет? Украинская милиция охраняет? Или она не украинская? Аньба! они защищают преступников, они такие же преступники. И, и народ вы не остановите. Единым жерелом влады в Украине есть народ. В рукопашную пойдем. Сейчас 80 человек. Мобилизация будет всеукраинская. Решение принято ярошем. Если только они дадут нам повод, мобилизация будет здесь. Как, как под Широкина пришли все. Точно так теперь придут защищать честные выборы в Мариуполе. Будем ловить в мешки. Офицерам рвать погоны и сдавать вышестоящим.